Так, сниму видео, как делается видео на день рождения, как я делаю. Захожу в иншот, добавляю видео, да, смотрю по списку. Ремешевская, Луковская, Просвирова. Ремешевская, Луковская, Просвирова. Дальше поехали Ступникова, Щукина, Зубкова. Так, у Щукина несколько, да? Ну, давайте Ступникова. Вот так. Теперь нажимаем на плюсик и поехали смотреть. У нас дальше кто? Щукина, Зубкова, Скляр, Скляр, Захарова, Щукина. Так, давайте вот так. Я снизу вверх шла. Сейчас посмотрим, что это. Как перемещать? Вот так вот берете, зажимаете, поднимаете наверх. Вот, можно двигать, перемещать. Все, теперь Люда, слушаем. тебя хотим мы все поздравить С твоим замечательным днем. Пусть счастье и радость по жизни встречают. Вот смотрите, видите, длинненькое кусочек удаляю. В карьере пусть будет подъем. Тоже удаляем кусочек. Гемы бриллианта скорее желаем. Так, попала. И много радостных дней, пусть день за днем мечты исполняет. И много радостных дней. И жизнь пусть будет. Так, не тот, значит, вот этот. Пусть день за днем мечты исполняет. И жизнь пусть будет веселей. Поздравляем с днем рождения, дорогая наша. Любим тебя. Так, сюда еще можно добавить фоточку. Беру фоточку прямо отсюда. А, нет, давайте вот эту вот она такая. Здесь с мужем. Вот, давайте такая веселенькая. Так. Ой, нет, не музыка, а так, видео, фото, добавить. Сюда можно сделать. А, знаете, как можно? Можно зайти в Инстаграм, добавить фотку. Так, сейчас сделать ее вот такой. Так. И сюда добавить гифки с днем рождения. С днем рождения. Допустим, вот так. Тортик какой-нибудь. Анюточка. Так, и еще, знаете, что можно? Здесь вот раньше были флажки. Нет, уже. Так, нет, ну, и скачать нажимаю. Все. Вот, и ее мы добавим вот сюда. Плюс видео. Вот так. Короче. Теперь мы добавим музычку. Thank you.
Нюта, тебя хотим мы все поздравить. С твоим замечательным днем. Пусть счастье и радость по жизни встречают. В карьере пусть будет подъем. Тебе мы бриллианта скорее желаем. И много радостных дней. Пусть день за днем мечты исполняются. И жизнь пусть будет веселей. Поздравляем с днем рождения, дорогая наша. Любим тебя.